Наверное, такого в боксе и не бывает. Но ну, вот сейчас выйдет парень в весовой категории 75. Хушитбет Норматов, на которого мы, во-первых, с которым познакомились в этом сезоне, а вот на него мы уже рассчитываем, вот когда слышим фамилию Норматов, да, где-то уже заносим в себе, но это должна быть победа. Так, у Норматова 4-0, такие рекорды Реге! в соседней серии бокса сезона. Чотири перемоги були дострокові. Його суперника. Дворазовий чемпіон Марокко Саїд Хор... Хорнуф. Ну і, мабуть, найвідоміший Мікі Галахер, рефері у всесвітній серії боксу. Фамілія футбольна. Неодноразово він обслуговував поєдинки українських атаманів. <потуманів> وهو محترف دو اكسبريسو حاضر معنا اليوم كان عاود نصفقوا عليه الله يخليكم و في هذه الكاتيجوري كيلوغرام وكاش شو راهو ناك 2-1 لصالح المسافيرين ميسلا 3 بؤدين ميترو الازرق اوكرانيا اوتامانزا كي بلورمول عماد يالو 23 سنه مترو 75 سنتيمتر فالرتبه الثالثه فالرصيد ديالو ربعه ديال لي كومبا ربحهم كلهم Спите там так, так, с там, профлем Все понятно. так. А, Норматова, ринг-анонсер. Хороший бэк, это мы уже привыкли к нему, к его боксу. Действительно классного боксу, к его стрижкам. Да, засветился, наверное, по-новому в нашей команде Норматов. Вот он на ваших экранах с первого боя любил себя, публику, которая... Болеет, начинает болеть или продолжает болеть за команду украинских атаманов. Действительно, тут вот по селекции ничего не скажешь. Действительно, парни нашли очень классного. Но и также с этого сезона правило: что не может быть у нас, у нас в другой команде легионеров из стран, представленных во всемирной серии бокса. Это суть его да? То, есть, так, то есть украинцы, кроме украинских атаманов, не имеют права боксировать в других командах. Ну, не только это касается украинцев, всех участников всемирной серии бокса появился также. Я так понимаю, такой да, драфт, похожий на НХЛ, НБА. Нельзя просто, чтобы боксер понравился, подписать контракты. Поехали. Ну вот тут серьезная заявка. Трінганонсерахмара Харшина з'являється у ринзі. Дуже будовичний боксер, боксер дуже розумний. Людина, яка ніколи не робить нічого зайвого у ринзі. людина, яку неможливо так вивести з рівноваги. Ну його суперник. Саїд Хорнов дворазовий мидам зі і Сайде Уазе Фромрако. Мусер Сайд. Я так понимаю, местная звездочка Марокко, да. Уж очень активно и так его объявляли. Чемпион дважды, чемпиона Марокко 2013 и 2014 годов. Ну и чемпион Африки 2013 года. А во всемирной серии бокса не все так ровно у этого парня. 2-2. 4 боя, 2 победы, 2 поражения. У него. Так, десь, можливо, і прагне він певної реабілітації, певної сатисфакції. Тим паче на очах власних вболівальників ну, будемо сподіватися, що норматом не дозволить їм цього зробити. Незабаром розпочнеться перший раунд цього двобою. Я вот официальный сайт всемирной серии бокса дает, что всего одна победа при двух поражениях у Саида Харнуфи 27 лет. Этому боксеру. Да, но ну и боек у нас намечается еще тот. Хуршидбек Норматов. Не из тех, кто будет боксировать в полруке. Он понимает также, что очень скоро Олимпийские игры. У него прекрасные шансы, шансы на них поехать. Окей, heads, okay. третий, третий ирландец. В ринге, okay. да, там тоже кровь, кровь горячая. Хотя вот не хочется, чтобы уже очень активничал, как рефери из Азербайджана во время Боя Ніколая Буценка. Ну так, є люди все ж таки дуже люблять, коли їх показують по телебаченню. Так, і Таке враження, що азербайджанський рефері був одним з них. Є запитання. Все, поїхало. Перший раунд. Норматов одразу намагається заволодіти центром рингу. Поки що Саїд йому цього не дозволяє. Десь теж дається знаки Ось рідні стіни. местного отеля Норматов, когда уже дуже активный и, как правило, дуже претильный, так боксер. Да, он еще и расчетливый не будет, он бросаться первые два раунда, чтобы потом отходить, да, третий, четвертый, опять добавить пятом. Он распределяет свои силы, его хватает на пять раундов, с сильными соперниками. Ну і тут, шановні маленькі телеглядачі, шанувальники боксу, якщо ви ще не спите, зверніть увагу на роботу ніг щодо Норматова. Неймовірно, насправді, як він пересувається по ринку. Дуже легкі ноги. Це робота. Це безумовна робота. Це те, що набувається. Да, он третій в рейтингі в своєму вісі. Хуршбет Норматов. Куршибека. такая прическа. Сзади на затылке три буквы М. Это первые буквы имени матери и двух сестер. Норматова. Ну, как по заказу повернулся к нам, показал прическу Норматов. Ну, по защите запытания нема, так? но там у нас и Касанбой Дусматов міняє прически. Ох, як класно пробиває Норматов. Здається, обидва удари зайшли. І знов, знову, знову прицільно. Пішов добувати суперника таке враження Норматов. Вистає, вистає, вхорнув. ця Ліва, забіне просто а у Паршида. Да, первый раунд. за украинским атаманом на данный момент. Мараканец пока не знает, как подойти к сопернику, который выше. Да и с каждым его подходом, минимум с двумя ударами возвращается к себе защиту Мараканец. Из-за пытания до властного окута. Бачила, бачила, да? Да. Я консерватор. Watch your head! Keep that head up! Keep that head up! 10 секунд першого раунду. В захист в захист пробуває суперник Норматова. Це не може не тішити. Ну на останок Айтака від. Українського Ну Тут, мені здається, без питань. Ух, з наскоком, двоєчка, сіловая, що й добіл. правою рукою знизу достав. Ось тут вже так на кількість пішов нормата, просто щоб не відпускати соперника. Ось це класичний да, приклад тут. того, як треба так свою антропометрію і вміння поєднувати в одній атаці. Тут запитань немає виникати, хто вирвав, виграв цей раунд, не вирвав, вирвав, виграв цей раунд. Ну так yeah, і є. -10. Не поспориш, да і за уші особо не притягнеш. Okay, hey, keep that фаче, up, okay? Да, но интересно еще было на взвешивании между этими боксерами, вот как раз соперник вел себя, ну не знаю, по-хамски, да, там чуть не столкнуло Норматова с весов тоже, подогревая, наверное, интерес к своему бою, но ну, это понятно. понятно, что заведенный выйдет Норматов на этот поединок. Который греется на своей и победит, насправдывая соперника Норматова. Ну да, Хуршит в свое время, вот, как в ринге себя ведет, хладнокровно и расчетливо. Точно так же все было на взвешивании, он не ответил сопернику. Сдержался для того, чтобы вот в ринге уже не сдерживаться. Джебом сейчас отлично просто не подпускает соперника на близкую воду, на близкое расстояние. Ну и ныряет, да, конечно, тут мастер Норматов. 2-1 мы проигрываем после трех поединков. Напомню, что единственное, что вес 91 мы уже посмотрели, чуть-чуть поменяли. То, как будут выходить спортсмены сегодня в ринг, но тут ничего криминального нету, имеют Эй! право команды это делать. Но единственное, что мы, например, такого не делаем, я не вспомню, что меняли очередность. Ну, в целом сезоне не, але мы пометаем, так, эпичный бить насылял Ломаченко против Селимова. Да, но опять же, это не меняли не мы, это было на выезде. Специально там Азербайджан передвинули на последний. Да и правильно, наверное, сделали главный бой вечера. Я думаю, так само в бы наша сторона. Как бы так, как бы цей поединок подбивался в Украине. Ну, не знаю, Як Норматов накидается удары. В колочи, буквально кожен. Да, и в том, кстати, поединке Селимов. Ломаченко решался. Выход в полуфинал. Мы дома выиграли 5-0 а, на момент последнего боя там в Баку. Счет был 4-0 не в нашу пользу. Красномаченко своей победой вывел нас вперед. Ну и потом супер полуфинал против итальянцев в Киеве. Действительно, там были невероятные приключения итальянцев во дворце спорта. И опять же победа 5-0 после гостевого поражения 4-1. Да, такой тут был сезон. Наверное, всегда его будем вспоминать. Але формат изменился, и правила стали иначе. Да, команда добавилась. Вот в этом плане, конечно, всемирная серия бокса растет, подтягивает новые команды. Ух, все суперника. Но это все за взвешивание возвращает он да. сопернику, за хамское поведение. Ну, тут десь активизовался в другом раунде местный боксер, Мараканец Хорнув. Но все активизации за мало. Тут ответ поведать Норматову На щось потрібно. Тому що український атаман абсолютно домінує у Ринзі. Да, там здорово дважды залетело под защитку от Норматова. Как раз за последние 15 секунд. Там неприятные удары для марокканца. Но тут я думаю, тоже вопросов нету. Однозначно. Мы забираем и второй раунд. Норматов может сделать счет 2-2. То есть минимум принести один балл для украинских атаманов. Ну, сейчас для нас очень важный любой счет. Да и впереди у нас бой, который закончит сегодняшний вечер. Это весовая категория 64, где мы будем болеть за нашего украинского атамана Дмитрия Гринченко. Ну и на такие уже жвави болевальники. Да, чуть присадил. Удомливает, он Пушит Да, на места. Тут уже не до песен и танцев болельщикам. Притихли. Рассын обойти так, кубинский наставник. На ваших экранах команды марокканских атласных левев. Напомним, что в Киеве мы как раз проиграли 2-3 марокканцам. Если Норматов сейчас счет сравняет, оно все будет решаться в последнем поединке. И счет уж точно повторится, вот только в чью сторону. Что у нас? Снова рассечение? за заба... а, богатого за богатого, за богатого Азумил, так? На обличчина Норматова. Попросил рефери цілком правомірно прибрати зайве. Ну і знову забираюсь цими ударами знизу голову суперника Норматов. Ну, а як прячеться свой же под свой же блок Норматов? впечатлення, що коли вот, когда в защиту, да і мараканець, куди не бив, везде защита, везде куда-то он бьет, в плечі. це ну, теж, знову ж таки, Дуже вдалий приклад поєднання, так цього разу вже захист антропомоти. Як норматов ховається, ну і ось, ось Раз, так, з опущеними руками. Як Мрайнецев на бывает насправдит, так? Ну думаю, да, когда ты не можешь три раунда подойти к сопернику, зацепить даже ударом. А вот опять закрывается и все в блок. Я вот сейчас проваливает этот блок, но это все пока в пользу бедно. Сразу же тремя ударами отвечает нормато, хотя я что это ниже hey, hey, пояса, по-моему, okay. или нет. Okay. Там у нас еще мало на ногу по силам. Ниже пояса я добавил по затылку. Так. Знову, знову лише пох, як пробував що не нормато. Ось ця атака. І все дуже виважено. так? Спарений правий прямий і на додачу лівий. Кох влучає Норматов, мало не сів на п'яту точку мароканець. Але встояв. Да, посадіть би суперника, було б. здорово в этом бое закончить его досрочно для и, для нашего Бека Норматова. Потому что впереди, опять напомню, у нас очень тяжелые бои. На данный момент мы выходим из группы, хотя наступают нам на пятки мексиканцы, которые завтра проводят поединок дома против команды из России. Здесь, я дома закол болевато. Да, тут считать тяжело мне сказать. Но единственное, что ничьи-то не будет. Ножа. Подскользнулся тут Норматов. Ушла нога на я так понимаю, воды. В углу. Активизировался марокканец. Пошел вперед, ну так, с наскоками, да, пытался. как кавалерию, его выполнение, на не до чего. Она призвала Акцентуємо вашу увагу на тому, що всі удари переважно їх більше. Скажімо так, від марокканця в захист нормата. Ну і ось на тому, що отримував марокканець у відповідь. Так, от теж без питань, безумовно, умовно по цей раунд. 9-10, третий раунд, 27-30. Общий счет в Марокко, в городе Касабланка. Ну, если украинцы, украинцы красотни в Да, да есть И у Норматова все шансы закончить 10, этот бой 10. досрочно. Hey, let's go. Butch. Let's go от ирландца. Ну, и четвертый раунд, что там заводится, да, марокканец, я так понимаю. Повыделывался на взвешивании, но пока за свои слова не сильно это и отвечает. И действия. Дуже гнучкий боксер Норматов. Может, он прозвучает из-за суперника, но все равно рано или поздно его на ту линию, на которую нужно ему. Зверніть увагу, начебто вже і мароканець, так, владеет центром рингу, начебто він починає домінувати. Нормато все це сприймає как належне. Як належно. Так, тільки Лучане у українського атамана більше. Да, абсолютно готов Норматов, что мы видим уже к каждому сопернику он готов, а это уже говорит о классе. И Украина, Украина там, мы слышим, тоже пытаются наши болельщики хоть чуть-чуть поддержать свою команду, где-то перекричать. Когда затихает зал, через руку проходить у норматова, даже когда коли отступають назад, пробиває свої удари хуршитбек. Ну, як він розбиває блок суперна клас цими ударами для удару знизу. Ну, і зверніть увагу враження, що мароканець вже дуже і дуже боїться Норматова. Боїться припуститися помилки. Тому що щонайменше одного разу помітно для оточуючих та для вашої на телеглядачі, Мараканець був близький для того, до того, аби сісти на Канвас. Розрішають, будемо так говорити норматов Зараз мароканці займають центр Рінга. абсолютно спокойно он себя чувствует даже вот когда потрагивается каната в спиной абсолютно легко выходит из угла и отгоняет опять же соперника ближе к центру ринга пробивает снизу апперкотом подбросила голову марокканца ну, кстати, Sauvore, okay? invisto, так, певна пауза. Перед пятым раундом Беднорматова, Хотя и Жваво рухається він у Рензі. Жваво і дуже швидко працює на ногах. Не встигає за ним мароканець, це теж констатуємо. І пропускає. Пропускає на зустріч. Да, последні 10 секунд. Броситься мароканець или ні, виривати. Ну так, да, бросається на двоєчку. Амбразуру просто буквально. Норматов с опущенными руками убегает от всех ударов соперника. Это а, четвертый раунд по приятному, да, не вызывает никаких вопросов. Так бы еще и Дима Гринченко отбоксировал в весовой категории 64 в последнем бое этого вечера. И вот такая вот серия ударов от Норматова. Вы почеваете, размножается, почему бы не. Может, вы совыконаваете синие песни, значит, мы знаем. Думаю, не узнаем. 9-10. 36-40. Ну, пятый раунд. Да, да, и нормально без проблем. Выигрывает все четыре раунда. Вот бросится ли в пятом раунде закончить бой досрочно. Ну, для візуального рейтингу, так би мовити, так? Для своєї популяризації у всесвітній серії боксу цілком вірно, що Норматов винаважиться на цей крок. Але з іншого боку, ну, вже виграний фактично поєдинок, так. Ризикувати. Ну, ось це цікаво. Поки що Норматов знову влучний. Ось двійка заходить повз руки суперника. Через руки суперника, навіть так краще сказати. Через блок. Да, слышим и узнаем там голос нашего главного тренера Михаила Мельника. Который требует, чтобы э, Норматов выходил из угла. Да и не баловался, наверное, соперником. Эй! Hey, Хватит! Чтобы открытая перчатка, да, я так понимаю? Uh -huh. Mm -hmm. нужно просит Норматова не пробивать такие удары. В принципе, от Норматова очень чистый бой. Да и от Мараканца ну, да, ничего норматова. не скажешь. Непонятно, что он там прыгал на взвешивании. Ну, то что-то, может, доказывал или просто привлекал внимание к их бою. Або справа вывести себя, так, вывести с равновагой, самого Норматова. Не вплинуло. Не, mm ну -hmm. это скала. Я в том вот так а, анекдоте не прокатило. Ох, завернулся. Ну, он он еще открытый, хотя, там. Там да, завернулся. Но Они удалось, мы ничего в открытую пробывал нормально, хотя опасно было на отходе, разворачивал соперника, что там таким, знаешь, сильным ударом еще и по затылку не получил. Маракани. опять же его вина, как-то так бессмысленно бросается вперед, наносит один удар и дальше останавливается. Вот опять же подобный момент, но тут рефери молчит. Ну, на самом деле, вот против этого поединка, то, что мы спостерегали, это безусловно методично знищение, так, оппонента добить бы хорошим норматовым. Положить бы. Это было бы логично. Это было бы логично абсолютно. Ты знаешь, и так вымотать пять раундов, не дать вообще ни одного шанса, может, это еще обиднее. Вимоверно. И, собственно, это еще так визуально складается вражение, что Норматов еще пять раундов может боксовать. так? Да, легкий, конечно, на ногах Норматов. Пять раундов для него ничего нового. Действительно, тут с тобой соглашусь, что, думаю, на тренировках, на спаррингах, Проходив і по більшій дистанції. Ох, тут з гонгом, так? Да? Вліпив на встречу Норматов. Ну і тут 45-50, я думаю. Беззаговорочне. Без варіантів норматов. Не будемо забігати наперед, поперед батька, як то кажуть. Давайте дочекаємось офіціозу і оголошення результатів. І туди будемо вже констатувати факт.

под закосик под олимпийского чемпиона 2000 года там, фанат этого боксера француза Аслума в том же весе и Дусматов вот. я слышал, что подшучивали насчет Дениса Родмана все не так просто у Дусматова действительно есть свои кумиры в боксе имеет право 45-50, Хымсар Баин, Хамсин. Чадж номер три, Аль-Хакам Аджадид. Чадж номер три, 45-50. Хымсар Баин, Хамсин. Аль-Хамсин. Два-два. Действительно, два Норматов э не подвел. Норматов сделал то, что от него сегодня очень ждали. Действительно, и он и Дусматов, они сегодня победители, но сделаем вывод, что узбеки нас не подводят. Так, где но Сегодня... Наши легионерчики выстрелили в нужный момент 2-2.